счастье, продлилось недолго. И вот в правой пассажирской двери что-то загремело, застучало. В общем, как снимать? Такая хрень. Вот ручка. Аккуратненько снизу поддеваем. Снимаем защелок. Вверх-вниз. Откручиваем два болта. Ну а дальше откручиваем болт здесь. Вот он. Здесь. И снизу еще. И аккуратненько сдергиваем карту. Да, не забываем открутить пипку. Короче, сейчас будем разбираться, что там гремит. Кстати, болты на ручке были вообще не затянуты. Карта снята, и мы видим картину. Вот. Защитная эта тряпка, блин. Видим, что здесь на стекле уже начинает появляться, блин. Как бы. Вот, на стекле. Черные следы. Вот они. То есть сейчас надо будет промывать, протирать стекло. Пока снимал карту, выпала еще вот такая хреновина. Не знаю, с чего это. Что-то она тут делала, уплотняла. Ладно, будем смотреть, что дальше, что там гремит. Каких-то нарушений я не нашел. Антикор еще держится. Есть водичка, но антикор ее сдерживает. Вообще по-хорошему надо летом залить побольше в эти щели, а то вливается. Здесь отверстие дренажное, вот сюда оно не достает. И все вот это, где вода есть, надо заливать. Летом, думаю, залить пушсалом. Так, ну а что гремело? Ну а что гремело? Гремело, скорее всего, не открутившиеся болты ручки. Звук где-то шел с этой стороны. Непонятно было, что вроде дверь пошевелил. Так, ну этот что-то прям уж такого сильного дребезжания нет, как было. Все-таки думаю, это болты. Так что такие вот дела. Так, реально гремели болты на самом деле. Сейчас едешь по гравийке, едешь, вот на каждой кочке, на каждом камешке слышен был стук. Сейчас этого нет. Очень отлично. Поставил гравиры, чтобы не откручивалось. И теперь ничего не гремит. Ехать приятно.